Почему, Анатолий почему мы с вами собрались? Во-первых, очень важная идет у нас дата, 65-я годовщина Великой Победы. Поэтому сейчас очень необходима ваша непосредственная помощь в наведении порядка на территории поселкового совета. Я почему так говорю? Потому что ЖКО не в состоянии само навести на все прилегающие территории, да, на которой расположены и частный сектор, и многоэтажки, навести порядок. Я понимаю, что ТЭЦ-5 уже отзвонились и сказали, что да, мы 17 числа выведем цеха, поможем и так далее. И так далее. Мы уже да. Я же поэтому же говорю. Есть, за поэтому за... я просто вас вот очень прошу, вы обратили внимание, сколько грязи было после зимы. Да, была очень снежная зима и было очень сложно, но сейчас снег сошел и оголили все вот такие глобальные места, где очень много мусора. Поэтому у меня одна единственная просьба. На участке, там где многоэтажные дома ЖКХ, совместно со школами, со школами, мы составили график. Анатолий Иванович доложит, он со школ... с директорами школ, выводим учеников, классы, и классы, соответственно, на очень таких э, тяжелых участках будут наводить, помогать ему порядок. То есть вывозить мусор и так далее, и так далее. Но у меня просьба, пожалуйста, организуйте жителей, а то я вот сейчас вам тут позачитываю, вот эта куча, не только это самое, требования, требования, требования. Наведите порядок, наведите порядок. Но у меня просьба и к жителям. Но ведь вы избраны депутатами. По каждый по своему округу. Пожалуйста. Я понимаю. Тяжело. Но вы должны организовать жителей, договориться, на какой день вывести, добрый день, на какой день вывести, чтобы они навели порядок. Но договориться с ЖКХ, чтобы был транспорт, который мог вывести мусор. Как это мы делаем, еще раз повторюсь, с директорами школ. Пожалуйста. Вот это у меня самая такая острая просьба. Я сегодня проехал весь поселок. И, допустим, вы тоже подтвердите мои слова, что уже наведен, ну, будем говорить, где-то процентов на 40 порядок. Центральная улица, все подрезано, вычищено, вымазано, но ну, не побелено. Побелено мы будем белиться в следующей неделе. Мы договорились, весь поселок. Ну а дворники не в состоянии все сами сделать. Поэтому просьба, это одна, проведите работу. Те, кто в частном секторе, ну мне хотелось бы видеть нету, к сожалению. Вот тут нету ни того, ни того депутата, хотя просила приехать. Вот одни жалобы, тут э, больше там 80 подписей, да? Мусор, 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 мусор. Но вопрос у меня возникает, вполне логичный. Кто этот мусор на Заречанку мог привезти, кроме самих жителей, которые там живут? А никто. Сами. Они говорят, что некуда мусор там выносить. Да не вопрос. Договорные отношения. Сколько мы бьемся? Уже больше десяти лет. Что, пожалуйста, заключите договора, и будет мусорная машина ездить и вывозить. Но нет, не хотят же такого. Ну, а жалобы пишут. Я просто ну, хотел увидеть депутатов, чтобы они тоже как-то подключились. Тут почему-то подписи депутатов нет, которые работают на Заречанке. Вот этом обращении. А тут обращение, начиная от губернатора, главе администрации, к нам и так далее, и так далее. Хотя, я, когда приходили люди, да, там приходила девушка, я говорил, давайте же мы на месте сядем, все это разберемся поэтапно с депутатами, с предприятием, с руководителем предприятия. они нам помогут. Нет. Но вы знаете закон. Развораня громадян, да? Вот они обратились во все инстанции, все это пришло опять куда? Да. К нам. Ну я же столько раз на сессиях обращался, внимание. Поймите, потому что, ну, мне, вот я вам серьезно говорю, если помогаете, то да я всегда благодарен. И исполнительный комитет всегда вам благодарен. Но когда вы уходите от, от этой помощи и от решения каких-то вопросов, ну обидно становится, понимаете? Ну я понимаю, что мы избраны. Ну а вы же тоже избраны. Ну помогите навести порядок. Ну один раз наведем, и потом же этому с Анатолию Ивановичу будет намного легче под, это, поддерживать порядок. Ну я вот, ну, как пример говорю, ну пойдите сейчас вот по жилмассиву колонии пройдите. Ну вот когда помогли там вот, активисты в домах, вот поубирали в домах, да? И чистота, и хочешь смотреть, и ЖКО намного ж легче. Тоже тут вот в центре, по солоницыке смотришь, повыгребали, жители выходили, помогали, все, ну, нож и смотрится. Ну, а там, получается, у нас все эти закоулки, да, энергетическая. вот я строю этот новый дом, вызван был руководитель, он сказал, в пятницу он все уберет, Михаил Александрович проконтролирует. И у меня еще одна просьба. Пожалуйста, вступил в силы, я вам говорил, закон с 1 февраля, за усиление, допустим, там, ну, Василий Иванович, да, я не буду тогда хлеб забирать, он все расскажет. Поэтому окажите тоже помощь. Но если здесь, я говорю, только берет у нас, поможет ЖКО и более-менее депутаты, так, они такие активные, но по частному сектору, пожалуйста. Пожалуйста, особенно вот тут вот Красная Академика Павлова. Но я понимаю, ну, когда я говорю жителям, понимаете, вот вопрос. Я говорю, ну, надо, чтобы кто-то организовал. Но я же не могу Михаил Александровича разделить вот так, знаете, Василия Ивановича, на 35 частей и послать на каждый избирательный округ, чтобы они пошли там, провели как определенную работу, чтобы люди вышли. То же самое он у нас, ну, там, я думаю, по улице Октябрьской и по Щерса, там тоже найдется порядок. Я думаю, вы поможете, и поможет там Александр Петрович, я думаю, мы ему задачу поставили, он сделает. Но дальше, Гаврилов, Лидия Петровна. Я понимаю, это Васильевна очень занятой человек. Но проведите соответствующую работу. У вас же есть активисты. Пусть они пройдут. Ну что ж это такое? Так, для ну, себя там метр убрал, а до трассы кто будет убирать? У меня базарка одна. И вот трасса 18 километров. И сейчас вы видели, начали береть откуда? С Гавриловки, Белец, и деревья, столбы и так далее, и так далее. А сколько надо еще нам будет сделать? Мы же об этом не говорим. Он Анатолий Анатольевич знает, задачу тоже ему поставили. И он с пониманием отнесся к этой задаче. Поймите правильно. Поэтому и у меня просто громаднейшая просьба. Организуйте, пройдите по дворам, пусть поубирают. Если нужно, вот допустим, мусор вывести, но только мусор же не тот весь, который у них там во дворе, металлолом и так далее, и так далее, вы сами же понимаете. А просто тот, который они сгребли. Или я смотрел сейчас по частному сектору подворка вдоль трассы, да, там, где убрали Валентина Федоровна и технический работник, все нормально. Там к ней все не сделали. От забора отгребли в кучки поз... и побросали. Как будто так и надо. Но, ребят, вы поймите меня правильно. Это нас с вами недостаток. Надо просто идти и проводить разъяснительную работу. Но если э, Лидия Петровна помнит, Михаил Александрович помнит, 2003 год, когда мы от подворок пешком в каждый дом. Ходили помнили, по Гавриловке, в каждый дом заходили и просили людей, чтобы навели порядок. Навели порядок? Навели порядок. Но тогда работали, да, в наше личное время, после работы, допоздна, но мы это сделали. Поэтому сейчас у меня просто к вам просьба, огромаднейшая. И э, у меня еще раз говорю, понимаете, я все время, когда приходят, например, люди, я им говорю, что все зависит не только от власти имущих, которые здесь сидят, но ну а от тех, кто живет на поселке. Проще всего прийти и сказать, мне нужно сделать детскую площадку. А никто же не задается вопросом, а с чего ее сделать? Яркий пример, яркий пример. Я вам приведу Детские площадки все сделаны за вне бюджетные деньги. Ни копейки бюджетных денег не вложены. Все сделано с помощью депутатов. Все детские площадки, которые стоят. То есть депутаты, там же тоже что, вы думаете, депутаты там все, они, э, много у них денег нет, они просто идут и работают с теми предприятиями, которые находятся на территории. Поэтому у меня к вам просьба, еще раз говорю, хотите, вот, чтобы была детская площадка у вас? Вот, ну нету ли 54, да, Тамара Федоровна? Сегодня приходят ко мне и говорят, вот мы просим, и так далее, и так далее. Я говорю, да нет вопросов, у вас влияние на 54. Столько много людей живут, которые согласны вложить да, деньги для того, чтобы... Но для этого нужно просто их организовать. Мне в ответ говорят, а у нас же есть депутат, и вы же у нас есть, мы вас избирали. Да, вы меня избирали, но у нас же население уже около 20 тысяч, и у нас...